Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Дорогие мои братья и сестры, Христос рождается, и ликуют небеса. Христос рождается, и земля принимает Бога в человеческом теле. Христос рождается, и смертное наше облекается в бессмертие Его. Христос рождается, и греховное исцеляется Его благодатью. Христос рождается, и небо становится ближе к нам с каждым днем. Христос рождается, и спасение наше приближается. Христос рождается, и печали сменяются радостью. И в этот трудный год пусть благодать Христова рождения принесет вам избавление от всех бед и горестей. Ну а взамен пусть подарит вам счастье и радость во Христе. Я от всей души желаю вам, вашим семьям, вашим родным, друзьям и близким счастливого Рождества и Нового года, полного добрых плодов. Господь с вами. Да благословит вас всемогущий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Благодать, милость и мир Христовы да пребудут с вами вовек.